Здравствуйте, дорогие подписчики. Сегодня я решил сделать серию, как сказать, ну, отыграть нашу игру. Сегодня мы поедем на рыбалочку на вот такой вот Ниве. Что-то скучно нам стало в последнее время работать, надо отдохнуть. Садимся в машину, поехали. На водоем, порыбачим. Чтобы развеять нашу игру, мы сегодня порыбачим от удовольствия, а потом будем дальше продолжать выполнять наше задание на мотодепо. Ну вот тут мы и будем рыбачить. Сейчас достанем снасти и начнем рыбалочку. Вот мы приехали на рыбалочку. Идет такой дождик. Сейчас мы меняем поплавочек. Возьмем мотылька. И будем пробовать ловить. О, первая рыбка. О, карасик обыкновенный. Чуть порыбачим и поедем назад. Карась обыкновенный, 630 грамм. Несмотря на дождь, рыбалочка у нас идет. Половим чуть-чуть. Карасей. Можем попробовать, у нас есть кукурузка. Можем попробовать на кукурузочку. Может, что-то посерьезнее попадется.
Плотвичка пошла. Вводим мышь, считай 7 метров. Да, погода ужас. Дождь, молния, все как полагается. Для рыбалки самое то. Ляпит тот. Рыбка хорошая, наверное, будет, сопротивляется. Карась за килограммчик. Ну, давайте попробуем опарыша. Плотва обыкновенная. 300 грамм, считай. Сейчас, наверное, еще полторы словим и поедем мы домой, потому что погода нелетная, купит сильный дождь, уже весь промок до трусов. О, плотвичка, кило 300. Ну, давайте еще разок забросим, будем сворачиваться с нашей рыбалкой.
Картошка, видимо, хорошая. Уже рукой задолбалась вытаскивать. Такая же платвичка. Кило, считай, 300. Ладно. Рыбалочка пока все. Побежали мы к машине. Рыбачили. Уже я всю снасть сложил. Садимся в машину. Надо ехать. На базу. Это пора уже выполнять следующее задание. Работу нашу делать. Сейчас машину сразу загоним на эстакаду. Посмотрим. Ничего там мы не повредили после нашей рыбалки. Ну, как-то так. Была такая вот у нас серия. Разнообразная. До новых встреч. Подписывайтесь на мой канал. Пишите комментарии.